север-юг, ну как в географии. Где восток в географии? Справа. Справа. Совершенно верно. Восток-запад. Казалось бы, ну какая разница, будет наш дом или наша квартира ориентирована протяженность в эту сторону или в эту. Оказывается, разница очень большая. Все объекты, которые характеризуются большей протяженностью с севера на юг, речь идет не о квадрате, а о прямоугольниках. Понятно или нет? У которого есть длинная сторона и короткая. Квадратных зданий практически, или квадратных квартир практически не бывает. Это всегда некий прямоугольник. Ну вот на дома посмотрите все, даже жилые. Такой длинный. Так вот вопрос. Вот эта длинная часть, она с севера на юг тянется или с запада на восток? Правило гласит, нет, бывает и так, и так. Правило гласит, что здания и даже и квартиры, то есть и отдельные помещения, ну там квартиры, офисы, неважно, и целые здания, и даже целые страны, на страны мира тоже с этой точки зрения можно смотреть, которые тянутся с севера на юг, отличаются большей устойчивостью, то есть это лучше, чем все то, что тянется с запада на восток. Все то, что тянется с запада, длинная сторона, с запада на восток, склонна к более быстрому разрушению, и нестабильной энергии. Итак, нам надо, чтобы как можно дальше с запада на восток, поняли или нет? И как можно, с запада на восток, с севера на юг, и как можно уже с запада на восток. Давайте в этом смысле подумаем о форме России. Да, она страна огромная, но все-таки что больше? Конечно, длинник север-юг или длинник запад-восток? Запад-восток в раза два больше. Согласны или нет? То есть, грубо говоря, если форму России на географической карте мира свести к прямоугольнику, ну там все так округлить, то какой прямоугольник Россия? Вот этот или который вот этот, заштрихованный? С запада на восток. Ну так вот протянулось. А это всегда фактор нестабильности. Именно поэтому распалась в свое время Российская империя. Она тоже тянулась с запада на восток. Потом распался Советский Союз. И если говорить о каком-то глобальном будущем, не о ближайшем, разумеется, не то, что там 2024 год, нет, а совсем дальнем, то, возможно, и Россия, нельзя тянуться с запада на восток. А если прилезут? Ну когда-то же надо тянуться с севера на юг. Да. С севера на юг тянуться. Все, что... Причем в Америке такие страны есть. Чем длиннее с севера на юг, тем лучше энергии. Чем длиннее с запада на восток, тем больше хаоса и нестабильности. Вот почему в России всегда говорят так: Москва типа не контролирует или недостаточно знает
обо всем, что делается в отдаленных регионах. Это правда. Москва, конечно, контролирует, но вот эта вот вытянутость, все, что там творится, чихать хотели на Москву. Те, кто там. Начальники, чиновники, бизнесмены и прочие. Чихать хотели на Москву. Потому что протяженность с запада на восток, она дает вот этот фактор нестабильности. Теперь подумайте про ваш жилой дом. Сначала не про квартиру, а про хотя бы многоквартирный дом. Они у нас все вот такие вот вытянутые. Попробуйте сообразить. Я понимаю, что они вот так вот у вас могут идти. Или вот так. Вот это прекрасно. Да, с севера на юг это здорово. А с запада на восток, если дом такой длинный, но вот это вот он тянется запад-восток, а север-юг он узкий, то это создает энергии нестабильности. Если одноподъездный стоит, Если он квадратный, то он вне этой теории. а если буквы Г? Нет. Буквой Г бывает, но... Там и запад больше. Да, я понимаю. Крыло, наверное, добрать. Да, тогда нужно понять, равны ли вот эти вот А эти. я в середине. Нет, чтобы понять, может быть вот это длинное, например, а вот это вот короткое. Равные? Тогда это по сути тот же квадрат. Но лучше тем, кто живет в отсеке, вот тут подъезд, да, совершенно верно, и тут подъезды, который тянется не с запада на восток, а с севера на юг. А смотрите, а если, например, дом с запада на восток, а квартира с севера? Ну, как-то хорошо. Коллега говорит, дом с запада на восток, но моя квартира в нем, протяженность с севера на юг, это лучше. Да. А наоборот. Хуже. Квартира важнее. Квартира важнее, Да, потому что, ну, коллеги, ну мы за весь дом, мы же не живем во всем доме, и мы за весь дом не отвечаем. Конечно, важнее именно план квартиры. Если вам удастся сообразить, тоже не всегда это так просто сообразить, именно по сторонам света, тянется ваша квартира с севера на юг или с запада на восток. Это очень интересная тема, очень продуктивная. Еще раз, вы поняли, что Чили по этому критерию лучшая страна? Самая вытянутая сверху вниз и самая узенькая слева направо. А Россия слева направо от Калининградской области до Владивостока. Невозможно. Жириновский не зря в Индию хотел. Правильно. Индия вытянута больше сверху вниз. Согласны? Она широкенькая, но все-таки вот этот длинник. Да, Все сверху. равно больше бедности в Индии. Правильно, но устойчивое развитие страны это очень важно. Поэтому, коллеги, смотрите север-юг и запад-восток.